Не осуждай, ведь ты многого не знаешь. У каждого поступка есть своя причина. Зачем других ты упрекаешь? Разве душа твоя так ангельски невинна? У каждого из нас есть свои пороки. Но мы не верим в них, ведь мы неповторимы. Другим мы так щедры на жалкие упреки, себя же мним святыми. Давай же будем честными с собой. Оставим пыл ожесточения. И просто, не кривя душой, найдем все силы для прощения. Вспомни, ты ведь когда-то тоже ошибался. Быть может, друга предал, над слабым насмехался. Возможно, близкому соврал, а может, сам в нем сомневался. Простую истину познай, не будь неумолимым, не осуждай. Не будешь сам судим.